война, а этот маленький, над ним смеялись все врачи. Куда такой годится маленький? Но разве только в трубачи? А что его всяк ни почем? Ну, трубачом так, трубачом. Как хорошо, не надо кланяться, свистят все пули над тобой. Везде пройдет, но не расстанется своей начищенной трубой. А почему? Да потому, что так положено ему. Но как-то раз в дожди осенние, в чужой степи, в чужом краю, полк оказался в окружении, и командир погиб в бою. Ну как же быть? А как же быть? Ну что, трубач, тебе трубить? И встал трубач в дыму и пламени, губам трубу свою прижал, и за трубой весь полк израненный запел «Интернационал». И полк пошел за трубачом, обыкновенным трубачом. Солдат, солдат, нам не положено, но верно, что там плач, не плач. В чужой степи, в траве некошенной, остался маленький трубач. А он ведь, он на все дело в чем был настоящий.